В сказках есть мышки-нарушки, а у меня живет Мишка-оружка, который орет на моем канале, во всех моих видео. Это вот все он. Так что добро пожаловать, меня зовут Настя, это Миша, который будет орать в этом видео и не только в этом. И вы на канале X-Stitch Vibes. Всем привет! На днях вернулась к вышивке своих садовых цветов от Dimensions, и это последний процесс, который был у меня начат в этом году и ждал своего часа. Начинала я этот процесс в мае, тогда же его повышивала его также в июне и потом вот отложила. Не хотелось мне его вышивать, а сейчас снова есть настроение, и я хочу его до конца этого года закончить, чтобы это был уже старт и финиш этого года. По этому процессу у меня на канале есть отдельное видео. Вообще я планировала сделать две части видео. В первой части я уже показала то, что у меня было вышито, то есть половина работы, рассказывала какие-то моменты про эту вышивку. И во второй части видео я хотела показать уже полностью законченную работу. Но так как я вижу по статистике своего канала, что процессы по отдельным видео набирают очень мало просмотров, и, честно говоря, мне так снимать не очень интересно. Поэтому видео второго по этому процессу не будет. Я буду показывать его в рамках влогов, ну и также законченную работу также где-то во влоговом формате покажу. Пока не знаю насчет оформления, у меня все-таки продолжают витать в голове какие-то идеи по поводу оформления этой вышивки в круг, но у нас в городе просто так не сходишь и не закажешь круглое оформление. Это нужно делать где-то дистанционно, а дистанционно это более замороченный такой вариант, поэтому пока думаю, возможно, буду оформлять не сразу после отшива, а через какое-то время. Но сюжет действительно потрясающий. Я вот сейчас смотрю, и у меня просто, не знаю, внутри как-то все бабочки начинают летать от этих цветов. Ну, настолько шикарная, яркая, потрясающая проработка. Вот действительно просто шикарный сюжет. И для меня это очень легкий сюжет. Для меня очень логичная здесь схема. И несмотря на обилие цветов, да, можно подумать, вот глядя на него, что вышивать, наверное, этот сюжет очень сложно. Здесь много цветов, часто нужно менять нитку, но мне реально вышивать легко, потому что вообще для меня вот такие вот сюжеты, где я беру одну нитку из пасмы и могу ее дошить сразу же до конца, для меня такие сюжеты легкие. Вот если я беру нитку, вышиваю ей 5 крестиков, и следующие 5 крестиков этого цвета будут где-то по вышивке разбросаны, и у меня нет до туда вышитых крестиков, чтобы по ним ориентироваться, вот это для меня сложная работа, я такое не очень люблю, то есть когда вышивка идет такими мелкими фрагментами, вот это как-то мне сложно дается, а вот такие вот сюжеты, даже если в них много цветов, но ты прекрасно можешь повышивать вот одним цветом, потом другим цветом, да, то есть ты и не успеваешь уставать от одного цвета, и в то же время тебе не нужно лихорадочно очень часто менять нитку. Я вышиваю, кстати говоря, одной иголкой, ну, мне так норм, правда, мне так норм. Тем более, во-первых, мне так норм, то есть мне действительно так удобно, а во-вторых, у меня в доме 3 кота, и иголки наперечет, поэтому я не могу просто завести себе игольчатый органайзер какой-то, и это проблема, во-первых, это будет проблема в любом случае, даже если я это буду убирать куда-то вот, пока не вышиваю, это не проблема, да, то есть убрать куда-то на время то, что я вышивать не буду, чтобы коты не лезли к этим иголкам, это совершенно не проблема. Проблема в том, что когда я вышиваю на кровати или вышиваю на диване, и коты всегда рядом со мной, и они часто лезут, и я могу отойти куда-то буквально на 5 минут от вышивки, а потом прийти и увидеть, что кто-то уже сидит, дожевывает нитку, да, на которой была иголка.
Поэтому у меня только вот одна иголка, и она должна вот четко быть на вышивке, и вышивка должна быть четко вот на станке, чтобы никто туда не залез, на держателе вернее. Вот. А если будет стоять на кровати игольчатый органайзер, то это чревато разными неприятными последствиями и проблемами, которые мне совершенно не нужны. Проще, знаете, мне проще вышивать одной иголкой, чем постоянно пересчитывать другие иголки, постоянно закрывать вот это все. Знаете, как был какой-то прикол, дама достала кошелку, потом сумочку, потом там кошелечек. Вот это вот в моем случае это будет вот так, если я себе заведу игольчатый органайзер, поэтому нет, я вышиваю одной иголкой, тем более, что мне это не представляет вообще никакой проблемы, мне так удобно, вот правда, мне чем меньше вот всяких приблуд во время вышивки, тем мне лучше. Вот я какой-то такой человек. Все мне нравится в этом процессе, очень он классный, очень яркий, очень нравится мне, безумно нравится результат. Не могу налюбоваться на эти цветы, но есть в этом наборе ложка дегтя, о которой я хочу вам сейчас рассказать. Вот она у нас схема. Кстати говоря, я вот так вот показываю вам ее, да, и я знаю, что девочки часто как-то смущаются показывать схему, и я иногда не понимаю, почему. Ну, то есть, если я покажу вот так, неужели кто-то сделает скрин и по этому скрину сможет вышить половину вот этой работы? Но это же будет отвратительного качества скрин, как там можно что-то разглядеть, что-то вышить, ну, я правда не понимаю. И иногда как-то вот, мне кажется, излишне вот это есть какой-то трепет перед схемой, вот не дай бог что-то показать, не дай бог кто-то что-то увидит, какой-то кусочек схемы, я, честно говоря, не понимаю, почему. Если делается это, ну, то есть вышить, мне не представляется возможным, чтобы это можно было вышить по скрину стоп-кадра, да. А если это делается из какого-то чувства уважения к производителю, да, то я не понимаю, как бы, почему. То есть... Ну, то есть, опять же, как-то у меня в голове не укладывается чувство уважения к производителю и не показывать схему. А что там, есть что-то такое, за что производителю будет стыдно? Ну, так тогда, может быть, наоборот, об этом стоит рассказать, да, вышивальщицам, оставить честный отзыв. Ну, то есть, как-то у меня тоже маленько в голове вот эта тема ломается. Поэтому, если вы знаете, почему нельзя все-таки показывать схему в экране, или это реально, ну, наши какие-то вышивальные предрассудки, да, наши какие-то вот в голове сами себе что-то придумали, да. В общем, если вы знаете, почему нельзя, то расскажите мне, пожалуйста. А я пока расскажу про эту схему. Схема шикарная, схема очень хорошо проработанная, все логично, все легко. Вот, ну, просто песня. Вот правда, этот набор — это чистый восторг. Вот все. Кроме вот этого. Ну, вот это что? Схема, ключ. Схема, ключ. Ну, блин. Вот это я очень не люблю. Я вышила уже приличное количество Дима для себя, ну, с моей скоростью, да, с тем, сколько я времени выделяю на вышивку. Я считаю, что для себя я вышила приличное количество наборов. И мне никогда вот такого вот не попадалось. Мне всегда везло, у меня всегда ключ был отдельно от схемы. Но вышивальные подруги, просто где-то в интернете, да, то есть я знала, что такие наборы в природе существуют, и что девочкам действительно не везет, и достается вот такое вот счастье, и это создает определенные неудобства. Вот и мне в этот раз досталось вот такое вот счастье в кавычках, что ключ прямо на схеме, я такое, ну блин, это так неудобно, правда, ну как бы. Я не понимаю, зачем вообще так делать. Слышала такую версию, что это экономия. Вот экономят, поэтому вот на обратной стороне делают ключ. Но вот мой набор, который у меня вот этот вот, помимо обложки, помимо 2 листов схемы, у меня в наборе лежала просто чистая белая картонка, без каких-либо изображений. Я понимаю, если бы это был набор по сборке новогодних игрушек, лежала бы картонка, мне кажется, иногда они кладут, чтобы сделать, ну, шаблон, ну, вот, вернее, основы, да. Но, опять же, это мои догадки, это не факт, что это так действительно кладется ради этого, да.
Зачем просто чистая белая картонка в этом наборе, я, честно говоря, не знаю. Могу предположить, что это кладется, чтобы придать какую-то жесткость набору, чтобы там что-то не помялось, схема, например, да, канва там и так жесткая, мне кажется, она не помнется. И вот я думаю, да, экономия. Ну хорошо, но вы положили чистую белую картонку. Почему бы тогда просто вот этот ключ взять и не напечатать на этой белой картонке? Все равно же ведь вы ее положили. И если эта цель преследуется создать жесткость набора, то все равно бы эта картонка с ключом, она создала бы жесткость, придала бы жесткость набору, но вышивальщице было бы удобно, и ключ был отдельно, а не так вот, как здесь. Поэтому, не знаю, почему это делается. Очень, конечно, это неудобно. Я копию не сделала, потому что изначально начала вот вышивать первую часть, ну, то есть сверху, да, и это был отдельный лист схемы, я спокойно по нему вышивала, ключ у меня лежал отдельно. А сейчас я уже, конечно, перешла на вторую часть схемы, которая у меня вот находится здесь, и здесь же ключ. И пока вот я еще не сходила, не откопировала, и, честно говоря, не знаю, пойду или нет. Вроде бы мне там уже как-то половина работы, да, и как ты думаешь, а надо мне оно или не надо? Но, может быть, вот сегодня схожу, все-таки сделаю эту копию, чтобы все-таки было как-то поудобнее вышивать, а то действительно приходится откреплять туда-сюда. Но это единственная пока ложка дегтя в этом наборе. В остальном это прекрасный, просто замечательный сюжет и реально очень-очень приятный в отшиве. И я вот думала, что будет у меня в процессе только этот набор. Хотела его вышивать, не отвлекаясь ни на что. Но потом наступило 31 октября. У нас выпал снег, и он не просто выпал, да, он у нас уже выпадал в сентябре, но, к счастью, он тогда растаял, и у нас еще постояла даже золотая осень, нам повезло. Очень это все было приятно. Но вот вчера, 31 октября, снег лег, и все. Это уже окончательный вариант, все, на ближайшие 5 месяцев минимум у нас зима. И это, конечно, немножко грустновато, что зима такая длинная, ты знаешь, какая она будет. И, у меня есть определенная грусть каждый раз перед зимой. И раньше в детстве этого, конечно, не было, и в какие-то там юношеские годы этого тоже не было. Как-то, все, мир воспринимался по-другому, конечно. А с возрастом и с каждым годом как-то вот этот приход зимы, и осознание того, сколько месяцев этой зимы тебя впереди ожидает, и все ее прелести, потому что я живу в Сибири, это, конечно, меня немного, вот, если честно, удручает. Вот. И я решила себя немножко порадовать. Кроме того, вот в связи с наступлением вот зимы, да, там разные какие-то мысли у меня в голове закрутились, и я вспомнила один сюжет примитивный, который очень давно для себя приметила. Но все что-то как-то вот откладывала. А тут вот снег выпал, да, мысли всякие в голове появились, и я решила, вспомнила про этот сюжет, решила его начать, чтобы и себя порадовать, и наконец-то вышить этот сюжет, который мне нравится давно, но я его все откладываю. И третий пункт, я хочу удовлетворить свой зуд по сборке пинкипов. Я в предыдущих видео рассказывала, что вышивала набор «Опавшие листья» Fall Leaves от Mill Hill и хотела этот сюжет собирать в пинкип. Но потом так вот он прекрасно лег в ту раму, в которую я его в итоге оформила, да, которая вот у меня дома была, что я решила все оставить так, как есть. Он у меня сейчас висит на стене, я смотрю, любуюсь, мне очень сильно все нравится. И как бы, а пинкип-то я не сделала, а ручки-то до сих пор чешутся. Поэтому я хочу вот этот сюжет здесь, а я не сказала, наверное, вам какой это сюжет, да, превью показывать не буду, потому что очень быстро уже появится здесь результат, и я его вам уже готова покажу. Это овечка от Little House Needlework. Она такая довольно, мне кажется, популярная, периодически я ее где-то вижу, то есть такая она какая-то вот на слуху, на глазу.
Вот буду ее вышивать и оформлять в пинкип. Уже подобрала все материалы. Мне кажется, получится, ну, по крайней мере, у меня в голове там получилось уже все очень красиво. Надеюсь, что руками я тоже смогу все красиво сделать. Ну вот не знаю, вот бывает иногда такое настроение, когда тебе хочется не просто вот крестики вышивать, да, и потом классически в багетку сходить, да, даже несмотря на то, что я сама натягиваю работы, это вот какая-то, ну, альтернативная крестикам деятельность, и мне она действительно нравится. Но хочется еще вот чего-то такого вот пособирать, и опять же не просто там на пластике, да, приклеить готовый задник. В общем, не знаю, вот какое-то настроение, хочется собрать пинкип. Не знаю, вот бывает у кого-то еще такое настроение, вот у меня вот бывает. И мне хочется себя порадовать таким занятием. Поэтому вот такие вот два у меня основных процесса на текущий момент. Конечно, вот этому процессу я буду сейчас, наверное, побольше времени уделять, потому что мне его хочется отшить и пособирать, вы же понимаете, да. Ну и тем более он маленький такой, не хочется это все растягивать надолго. А вот этот процесс я буду, ну, тоже, конечно, буду вышивать, да, но его вот мне бы до конца года вышить, и я буду рада. Сегодня у нас 1 ноября, ну, хотелось бы, конечно, не прям до конца, 2 месяца, наверное, многовато, но если я не буду отвлекаться, а у меня, конечно, с этим какие-то проблемы последнее время, я люблю на что-то маленькое отвлечься, прям меня тянет на какие-то миниатюры. И мне кажется, я в своей вышивальной жизни уже много вышила больших работ, но для меня, да, это все относительно. Для кого-то большая работа — это вот 2 метра на 1,5, да, а для меня эта работа вообще неподъемная. Я такое никогда в жизни не осилю и не стремлюсь к этому. То есть все относительно, у каждого свое понятие: большая работа, маленькая работа, потому что у всех разные и характеры, и цели, да, удовлетворить который человек пришел вообще в это хобби, и обстоятельства жизни у всех разные. Вот для меня вот эти цветы — это уже большая работа. Вот это для меня большая работа. Да, несмотря на полную зашивку, да, вот несмотря на то, что тут как бы не так много вышивать, но для меня вот эта работа большая. Лично для меня, да. Вот это для меня работка, конечно, уже такая маленькая. Ну, с учетом того, что здесь у меня еще 36-й аккаунт. Так что вот мои 2 основные работы на текущий момент. Делали с девочками с моего города заказ в шелковой нити. Сегодня я его получила. Сейчас буду все смотреть и проверять. И я немножко, если честно, обеспокоена, потому что посылка была мной получена немного вскрытая. Она была не полностью раскрыта, вот как сейчас, но наполовину была вскрыта, и было видно, что вот эту вот ленту, которую заклеивают, что она была вскрыта вот здесь и по бокам тоже, и я впервые такое получаю. Но получала я не сама, получал муж, поэтому я бы, наверное, спросила у операторов, в чем дело, что это вообще такое. Но сейчас буду все проверять, надеюсь, что все будет на месте. Ну и давайте начнем немножко чахнуть над златом. Ну и первое, что у нас здесь лежит, это вот такой органайзер. Шелковые нити их сами делают, кладут в заказы. Честно говоря, конечно, спасибо, что кладут, оно в любом случае пригодится, но, если честно, эти органайзеры мне не очень нравятся. Раньше шелковая нить клали в свои заказы органайзеры вот такие бумажные от DMC. Вот те органайзеры были очень хорошие, потому что они на плотной бумаге, и они у меня не рвались. А вот эти на более какой-то тонкой бумаге, и они у меня рвутся, когда я заплетаю в косички нитки и потом вот вытягиваю по одной ниточке, то вот последний раз вышивала Милхил на таком органайзере, и у меня 2 ячейки порвались. Ну, может быть, конечно, это я Халк. Это тоже, в принципе, не исключено. Но в любом случае, спасибо шелковой нити за такой маленький презент. Итак, дальше у нас Линда 3009, 35 на 35. Это винтажный мокко, да, вот какая-то она вся, пакет какой-то весь мятый. Ну ладно. Это я заказывала для себя, это мое. Следующее. Здесь Мурана, вот в этом цвете, по-моему, называется он Country Wood. Это тоже мой отрез. Давайте я вытащу, сейчас покажу. Вообще очень давно
хотела заказать эту ткань, ну, потому что любопытно, она такая интересная, но по фотографиям я смотрела, и мне казалось, что она будет очень такая насыщенная, и я думала, ну, куда же ее применить? Ну, в общем, я себя отговаривала, что это такой сложный цвет, я не найду, что на нем вышить, но любопытство, оно все равно берет верх, и вот я заказала эту тканюшку, потому что, ну, очень хочется посмотреть вживую, заказала маленький отрез, и мне нравится. Но ткань, конечно, такая очень насыщенная, очень самодостаточная, и для нее надо с осторожностью, конечно, подбирать сюжет. Не всякий сюжет сюда ляжет хорошо и будет смотреться хорошо. Но я думаю, что-нибудь придумаю. Вообще, конечно, очень интересная такая ткань. Рада, что ее наконец-то заказала и посмотрела на нее вживую. Так, сюда убираем. Дальше у нас лен, пермин. Это не мое. Это девочка заказывала у нас, поэтому это в другую кучку идет. Дальше Бритни 779, отрез 30×40. Это тоже не мое. Это у нас тоже девушка заказывала. Вот на этом цвете 779 я сейчас вышиваю свои садовые цветы от Dimensions. Очень красивый цвет. Это тоже у нас отдельно. И второй отрез точно такой же. Это тоже вот все Маринина. Это не мое. Дальше Бритни в цвете 589. Такой синий красивый цвет. Тоже это не мое. Где же мое-то все? Ага. И вот дальше Бритни 264 цвет. И здесь у меня ниточки. Вот это уже мое. Очень красивая вот эта вот основа. Я на ней когда-то вышивала анкор. Вышивала сэмплер такой с деревом. Я сейчас вставлю фотографию. Очень мне он понравился, этот сэмплер. Вышивала его вот на этой красивой основе. Но в какой-то момент, во-первых, анкор для меня оказался очень сложен, а во-вторых, в какой-то момент я поняла, что я не хочу просто дальше вышивать этот сюжет. И вот да, вы видите по фотографиям, как много у меня было уже вышито, и какой он действительно получался красивый, но я с ним распрощалась. Полетел он в мусорное ведро. Нет, мне не жалко совершенно. Мне больше жальче своего свободного времени тратить его на то, что я не хочу вышивать. Какой бы красивый сюжет ни был, но если нет у меня желания, то зачем я буду себя насиловать, вышивать его? Для чего? Чтобы положить куда-то в шкаф, если я не горю больше этим сюжетом настолько, чтобы хотеть его оформить. То есть я для себя такой вышивки не вижу, поэтому я прощаюсь с сюжетами, даже если они очень-очень сильно красивые, но мне важнее, чтобы мне нравилось и чтобы мне хотелось. В общем, классная ткань, очень такой у нее приятный. Она вроде бы сливочного от такого оттенка, но она не айвори. Айвори, она такая более желтоватая ткань, а вот эта она с такой какой-то, она прохладная. В общем, она не желтая, в ней нет ничего такого, вообще желтизны в ней нет никакой. Я бы даже сказала, что здесь есть немножко такой розоватый подтон, очень-очень легкий. В общем, это такой более холодный цвет, и мне вот он безумно нравится. И заказала я его вот для этого. Это гвоздь нашей программы сегодняшней, именно в плане моего заказа. Набор от РТО «Поздний урожай маков». Этот сюжет, вернее, этот дизайн разработан по иллюстрации Деборы Филлипс. Я сейчас вставлю картинку, как выглядит иллюстрация этой художницы. Вообще мне очень нравится картина этой художницы, мне нравится такой стиль. Он не претендует абсолютно ни на какую реалистичность, ни на какую натуралистичность. Это вот, что-то какое-то такое немного наивное видение мира, да, я не знаю, как правильно называется этот стиль, к сожалению, я не разбираюсь в живописи настолько хорошо, чтобы знать, да, если вы знаете, то и подскажете, то я буду очень вам благодарна, потому что я очень скудную информацию нашла про эту художницу.
только о том, что все ее пейзажи, да, это пейзажи Шотландии, где она живет, и вот она свой край воспевает в своих картинах, и мне безумно нравится. У РТО 3 набора по ее картинам, вот «Поздний урожай маков», затем есть, по-моему, называется набор «Солнечный берег», там домики на берегу, вставлю сейчас фотографию, и еще один, где маяк, шторм, тоже сейчас вставлю фотографию. Вот эти 3 набора, они разработаны по иллюстрациям этой художницы. Мне из всех 3 больше всего и уже давно нравится вот этот вот сюжет, и наконец-то он у меня появился. Мне кажется, что будет, наверное, его вышивать сложновато. Если вот вспомнить то, что я говорила в предыдущем фрагменте про то, что садовые цветы для меня легкий сюжет, потому что я могу там взять ниточку и вышивать ее до конца, то вот здесь, глядя на превью, я думаю, что такой халявы не будет, что будет, конечно, смена нитки гораздо чаще, и цвета разбросаны. Но в любом случае мне этот набор нравится, и как поется в песне, а зима будет большая, только сумерки да снег, и зима у нас уже началась, и впереди много-много месяцев этой зимы. Но я уже сетовала по этому поводу. И вот, чтобы немного разбавить свою картину мира, которая за окном вся такая бело-серая будет очень долго, я запасаюсь вот такими вот красочками. И для вышивки зимой вот это для меня самое то, когда много цветов ярких, поэтому надеюсь, что этот набор у меня в запасах не залежится, но, по крайней мере, настроение его вышивать у меня есть, хотя я думаю, что буду вышивать его долго, потому что он большой, сложный, и цвета, посмотрите, какие цвета, какая красота. Мне, кстати, очень интересно, вообще я купила для него вот эту вот основу Бритни, я хочу поменять, да, здесь идет белая основа, но я хочу поменять на вот такого вот цвета. Но это, конечно, буду потом все, когда стартую, буду подробнее показывать. Хочу поменять, чтобы придать вот подтон этой картине, то есть выбор мой такой вполне себе осознанный. Но витают у меня идеи посмотреть, есть ли бленды в этом наборе. Я не знаю, информацию где-то в интернете, на страничках у тех, кто вышивал, да, в инстаграме где-то никто не пишет, есть бленды или нет. Поэтому, когда вскрою, тогда узнаю, есть ли бленды или нет. И если их нет, то, возможно, я задумаюсь об уменьшении каунта. Но еще я тоже буду над этим думать, насколько оно будет здесь хорошо. В общем, прекрасный вообще набор. Прекрасный сюжет, мне очень нравится. Я вот такое вот очень люблю. Мне это очень сильно созвучно. Так, это я откладываю. И здесь у меня нитки. Здесь вот просто DMC у меня вот такого вот цвета 3021. Тоже мне нужно для одного процесса. И еще есть у меня вот такая вот ниточка. Наверное, нужно взять какую-то бумагу. Давайте вот так вот возьму бумагу. Вот. Так вот покажу на белом листе. Надеюсь, будет видно лучше. Это меланжевая нитка от DMC, но 4000. Называется очень красиво эспрессо. И вот она, видите, какая, с какими классными переходами. Тоже нужна мне для одной задумки. Хочу попробовать кое-что. И очень интересно будет посмотреть, как здесь цвет будет ложиться в вышивке. Классно, красиво. Так, дальше Линда в цвете 6122. Такой вот салатовый. Это тоже не мое. И вот дальше, по-моему, пошло все мое. Так, здесь у нас Бритни 779 цвет, 25 на 30 сантиметров. Это вот то, на чем я вышиваю сейчас садовые цветы от Dimensions. И вот Бритни 25 на 30, Cashel в цвете 52, 25 на 30. У меня есть 53 цвет, и вот я заказала 52, чтобы посмотреть. Он более светлый. И Мурана 3009, 25 на 30. То есть вот здесь вот у меня 3 отреза 25 на 30 сантиметров.
А вообще минимальный отрез в шелковой нити, который идет, это 30 на 30 сантиметров. Но тут я залезла в раздел распродажи на их сайте, и обычно как-то там я видела только одну Аиду, а тут вдруг я решила пролистать дальше и увидела много отрезов, равномерки, которые каких-то нестандартных размеров, там есть прям очень нестандартные размеры. Я так понимаю, что шелковые нити они покупают большими рулонами ткань, да, большим метражом, потом ее нарезают у себя, и вот какие-то такие вот отрезы, кусочки у них остаются. И они их продают в этом разделе распродажи, и цена на них получается значительно ниже, чем, к примеру, заказывать вот такие кусочки 30 на 30, да, а здесь у нас по одной стороне 30, по другой 25, да, то есть как бы куда-то эти отрезы, они все равно пойдут на те же какие-то милхилы, потому что я везде меняю перфорированную бумагу на ткань, на еще какие-то сюжеты небольшие, они подойдут, и я решила заказать, потому что цена действительно получалась намного ниже, чем заказывать 30 на 30. А иногда даже 30 на 30 тебе не надо, поэтому я думаю, вот эти цвета, они у меня такие ходовые, и я решила, а почему бы нет, пускай лежат. Так что вот такая вот у меня прибавка в моих запасах тканей. Я очень люблю ткани, прям, я не люблю покупать наборы, потому что это обязывает. То есть, когда у тебя лежит набор, тебя как бы обязывает вышить именно этот сюжет. А когда у тебя в запасах лежат ткани или нитки, а лучше и то, и другое, то это определенная свобода. Ты, даже если ты покупал ткань под определенный сюжет, но потом ты передумал вышивать этот сюжет, то ткань, она же универсальная, ты можешь на ней вышить что-то другое потом, то, что тебе будет нравиться на текущий момент. А вот с набором так уже не получится. Поэтому я не очень люблю запасаться наборами, только вот то, что мне прям действительно очень-очень хочется, поэтому наборы я покупаю достаточно редко. Но вот сейчас вот такую вот красоту приобрела. Уже вижу, в каком оформлении я его хочу. Хочу какой-то широкий багет, серо-коричневый какой-нибудь, будет круто здесь смотреться. То есть что-то такое вот природно-натуральное. Я, в принципе, такое очень люблю. Но хочется прям, чтобы была текстура дерева на этом багете. Ох, красотища! С обновками меня. Включусь вот так вот с рук. Я все проверила с накладной, все сверила. К счастью, все на месте в посылке, несмотря на то, что она была вот так вот вскрыта. Не знаю уж почему. Может быть, это получилось случайно, потому что она как бы немножко вроде как продавленная была коробка. Может быть, как-то при транспортировке что-то получилось. Может быть, это ненамеренное вскрытие было. Но хорошо, то, что хорошо заканчивается, все у нас на месте. Так что еще раз нас с девчонками с покупками. Закулисье моих фотографий. Вот она, моя вышивка. А вот он лес. Я люблю ходить в этот лес и фотографировать свои работы. Мне нравится создавать на вышивках атмосферу, вернее, на фотографиях. И вот пришла пинкипчик собранный сфотографировать. И, кстати, на улице всего лишь небольшой минус. Сегодня уже теплее, наверное, сейчас где-то минус 6, может быть, минус 7, но не более того. Вчера было минус 15, минус 16, предыдущие дни было даже минус 20. Вот. Но мой телефон уже не выдержал, я немножко пофотографировала, поснимала, и он у меня выключился. Хорошо, что я была не одна, и вот позаимствовала у мужа телефон, и на него доделала то, что хотела. Деревья вот так вот в снегу. Вот дерево вообще лежит. Потому что снега очень много, и деревьям тяжело. И мы ходим, трясем деревья. Сейчас мы с вами вместе тоже потрясем, чтобы с них попадал снежок. И маленько стало полегче. Они сразу очень резко выпрямляются. Хоба!
Да, дерево сразу поднялось. Вот такая у нас уже зима кругом. Сегодня хотя бы тепло. Вот видите? Вот видите, прям как лежит дерево. Оно даже поломалось там из-за снега. Просто вот снег такой тяжелый, мокрый, очень долго сыпал, и вот деревья не выдерживают, к сожалению. Вот так. Вот такой у нас тут красивый сосновый бор начинается. Вернее, он здесь продолжается. И в нашей части он очень смешанный с другими деревьями. И дальше вот тут вот у нас начинаются поля. И за вон тем пролеском поля уже сельскохозяйственные. Вот в таком вот месте я живу. И здесь, кстати, сейчас катаются лыжники. Зимой этот райончик очень популярен. Вот уже тут немножко накатали лыжню. Потом будут даже прокладывать, специальным транспортом чистить. Здесь будут проходить соревнования. Вот. И тогда уже, конечно, надо будет идти очень осторожно, чтобы не ломать лыжню. Этого не любят все лыжники. Но бор для всех, все гуляют. Вот такая вот красота, конечно. Природа. Я очень люблю природу. Ну, здесь тоже березняк пошел. Здесь более смешанный у нас лес. Ну вот прошло уже несколько дней, и я закончила овечку от Little House Needlework, и как видите, она у меня уже оформлена, но давайте обо всем по порядку. Сначала расскажу про саму вышивку, что у меня здесь и как. Основа, давайте буду поближе, наверное, показывать. Основа у меня это Эдинбург, 36-й каунт в цвете винтажный мока. Его номер 3009, но я думаю, все уже знают. Я очень люблю этот оттенок во всех цвайгартовских тканях, он мне нравится и прям обожаю. И мне бы хотелось, чтобы еще Цвайгард выпускал какие-то винтажи и какие-нибудь, например, вот в такой же палитре, как вот этот винтажный мока, только чтобы вот разводы были более выражены, то есть чтобы тканюшка была такая поярче прям. Здесь, конечно, разводы такие деликатные. Есть еще у меня желание попробовать самой покрасить, вот именно чтобы сделать ткань вот типа такого цвета, но с более выраженными разводами, да, хочется попробовать и запекать, но пока как-то то, что у меня был какой опыт, он был не сильно удачный. Возможно, нужно побольше информации собрать и пробовать, и по мере проб, я думаю, какая-то точно будет удачной. Но это так, отступление. Вышивала я здесь все в одну ниточку, нитки DMC по ключу. Я люблю вышивать в одну нитку, мне очень нравится, тогда все ровненько, аккуратненько, без всяких каких-то танцев с бубнами. И также я здесь добавила бисер. Вот здесь вот у меня снежинки бисерные. Это Тоха, Петит какой-то. Не помню, если честно, номер. Но он такой. Он прозрачный, но внутри у него есть вот светлая такая эмаль. И из-за этого есть некоторые особенности у этого бисера. Вот здесь на снежинках он смотрится очень ровно и хорошо. То есть вот снежинки, как эти... Миша, Миша, заходи. Ты будешь заходить или не будешь? Как обычно, в моих видео звуковое сопровождение в виде кота. Есть у меня такой вот один говорливый кот, который почему-то, как только я начинаю что-то снимать или записывать кому-то голосовые сообщения, он начинает тут же мяукать. И плюс сейчас я еще выпускаю на балкон. У нас там висит кормушка, и там летают птицы, и вот он не может сдержать своего восторга от того, что летают птицы, и он на них смотрит, он начинает тоже там
звуковые свои все спичи выдавать. Поэтому простите, если кому-то это мешает, но я реально ничего не могу с этим сделать. Это кот, и мне некуда его деть, и никак я его не замолчу. Поэтому, ну, это вынужденный фон всех моих видео, и так будет, пока я буду снимать. Вернемся давайте к нашей вышивке, вернее, к моей вышивке. Добавила я вот здесь бисер, я вам уже сказала, что он вот такой, не знаю, насколько будет видно, сейчас попробуем как-нибудь на бисере, может быть, сфокусироваться. В общем, этот бисер, внутри у него есть такая вот эмаль, а снаружи он как бы прозрачный такой. Я не знаю, это глазированный бисер это назвать или как. И вот здесь в снежинках, да, он смотрится очень даже хорошо. Мне прям нравится. Но вот здесь вот снизу, да, вот сразу вот эта его структура, она придает неровность. Во-первых, тоха вообще не калиброванный ни разу бисер, очень много бисера разного размера. И другой момент, то, что вот эта вот сама внутренняя эмаль, она везде разная. И поэтому смотрится так вот разнобойно немножко. Но, честно говоря, меня внизу в снеге это вообще не парит. Потому что, ну, блин, это снег. Это природное явление. И да, он какую-то неровность такую вот имеет. И поэтому, в общем, мне все нормально, если честно. Я просто вам рассказываю, если вдруг, может быть, кто-то захочет взять себе в работу такой бисер или будет где-то в магазине на него смотреть, просто вот знаете, что есть такая вот особенность у этого бисера, что он вот такой. А вот здесь в снежинках прям вообще все прекрасно. Вот. И был у меня, конечно же, соблазн вообще добавить здесь, поиграться в этом сюжете с бисером, добавить вот здесь вместо ягодок, вот здесь вот на овечке как-то поиграться вообще. Но потом я все-таки себя сдержала, решила, что ну уж совсем превращать все в цыганщину какую-то, это не очень. Вот он опять начинает. Был у меня, конечно, соблазн великий добавить еще бисер вот здесь в ягодках, добавить на овечке бисер, то есть поиграться. Вообще этот сюжет очень благодатный в плане того, чтобы с ним поиграться. Ну, как и многие примитивные сюжеты, я думаю. Здесь можно было вообще, ну, как бы поменять, да, и даже нитки DMC можно было поменять, использовать не такие, а какое-то свое решение придумать. Но у меня складывалась картинка по оформлению в плане того, что у меня было для оформления, и поэтому мне очень хорошо подходил вариант по ключу. И бисер я никуда больше не стала добавлять, оставила вот здесь только в снеге, потому что, ну, думаю, ну, уж совсем какая-то цыганщина будет, если у меня и снег из бисера, и овечка у меня там будет с бисером, и вот здесь вот эти веточки у меня будут с бисером, ну, совсем уже. И я решила все-таки вот эту часть вышивки оставить теплой, шерстяной такой, как вот здесь прямо и написано. Поэтому все вот это у меня ниточная, а вот снег, да, холодный, снег это кристалл, да, замерзшая вода, вот пусть оно и будет бисером, и что-то у меня фокус пропадает. И все очень даже логично получается. То есть по вышивке это все, работа вышивается быстро, легко, приятно. Мне очень нравится, как она выглядит. Мне кажется, вот эта ткань с разводами, она очень хорошо подходит этому сюжету и вообще многим зимним сюжетам примитивным. Мне кажется, очень хорошо подходит вот этот винтажный мокко. Это удивительно, но вот на контрасте смотрится действительно как-то зимний сюжет, да, на теплой основе как-то смотрится, ну, моим глазам очень красиво. И оформила я это все по типу пинкипа. Задник у меня вот такой фетр. Это фетр в горошек. Покупала я его в Леонардо. Приятный мягкий фетр, но будьте осторожны. Если будете с таким фетром работать, вот эти вот горошинки, да, они разъедаются от клея момента просто на раз-два, они начинают расплываться, и я так один кусочек ветра себе попортила, пытаясь там склеить этот пинкип на клей момент, и поэтому это уже второй отрез, и тут я уже с двусторонним скотчем работала, и также вот у меня здесь
такой шнурок обычный из рукодельного магазина Витой. В общем-то, ничего сложного. Есть у меня, конечно, недостатки у этого пинкипа. И дважды я его переделывала. И с формой этой я тоже немножко намучилась. И с картоном я намучилась, потому что свои особенности были. У меня дома очень толстый пивной картон, который хорошо подходит для того, чтобы натягивать работы, так как он жесткий и он не прогибается при натяжке. Но он подходит именно для натяжки вот в багет, да, для того, чтобы вырезать на нем какую-то форму, не прямоугольную, не квадратную, а вот что-то вот с закругленными концами или прям круг вырезать. Мне с таким фетром, у него толщина 2 миллиметра, по-моему, или 2,5 даже, ну, в общем, он толстый. Мне с таким фетром работать тяжело в плане вот вырезания каких-то не прямоугольных и не квадратных форм, потому что сложно мне вырезать ровно строительным ножом, у меня не получается. И поэтому я взяла вот для этого пинкипа картон от обычных коробок. Ну, там вот что-то заказывали, что-то покупали, картон насобирался, и я вот взяла. Он мягкий, он легко режется, но мне кажется, из-за этого у меня получилась некоторая кривизна этой работы, да, то есть вот в натяжке, мне кажется, она есть, и хотя я и перетягивала, но эта кривизна, она появляется именно когда собираешь вот полностью этот пинкип. Когда я собрала его, потом разобрала, потому что увидела эту кривизну, разобрала и отдельно посмотрела на вот этот кусочек, было все ровно натянуто. В общем, я уже голову сломала, пытаясь понять, что я сделала не так, почему эта проблема появляется, но я не смогла вообще никак догадаться. Я вообще вот в плане пинкипов, я малоопытная вышивальщица. Я за всю свою вышивальную жизнь, вот 6 лет я вышиваю активно, и за эту жизнь я собрала только 5 пинкипов. Сейчас я вам про них расскажу. В 2017 году я вышивала тыквы от Екатерины Бесперстовой. Схема называется «Злой, смешной, романтик». Я вышила злого и, по-моему, романтика я вышила. Смешного я вроде бы не вышивала. И вот их я оформила в пинкипы, но тогда у меня как-то это все легко так прошло, каких-то сложностей у меня не возникло, вот их я оформила, они у меня были в качестве магнитов на холодильнике. Затем в 2019 году я вышивала сирень от Алисы, вставлю фотографию, и оформляла тоже вот в такой пинкипчик, тоже делала как магнит, тоже висел у меня на холодильнике, потом я отдала маме. Потому что сейчас я не вешаю магниты на холодильник, для меня это стало перегружать пространство окружающее, поэтому сейчас у меня абсолютно белый холодильник, и на нем висит один единственный магнит, который я привезла с столбов красноярских, там купила, этот магнит про Сибирь, поэтому он как-то так мне дорог, и вот он такой красивый, деревянный. Сейчас я даже вам его, наверное, покажу. Вот такой один единственный магнит висит у меня сейчас на холодильнике, мне он очень нравится, такой он уютный, приятный и вообще шикарный, и купила я его в магазинчике на Большом Привале, прямо перед центральными столбами, то есть мы до туда дошли пешком, это было, конечно, отдельное приключение, и вот там я на память себе взяла. И мне он безумно нравится, вот он один-единственный, деревянный такой, висит у меня на холодильнике, и мне легко с ним, с одним. А когда вот много магнитов, я как-то уже не могу, мне уже что-то не то, я уже как-то устаю от этого вот визуально. Так, про сирень я вам рассказала, про пинкип. Затем в 2020 году я делала даже 2 пинкипа. Первый пинкип это был Луна и Солнце по схеме от Ольги Антроповой.
И сейчас эта вышивка подарена моей бабушке, ну, я подарила, она у бабушки висит. Не могу сказать, что я сильно довольна вот тем, как у меня оформился вот этот пинкип, луна и солнце именно формы, вот это все. Как-то сама вышивка классная, вот реально классная, и мне нравится этот сюжетик, и я бы хотела его как-то по-другому для себя уже переделать, перевышить и по-другому как-то оформить. И также в 2020 году я делала пинкип для розыгрыша. Мы обменивались с девочками, уже не Арфен Майерс, проходил СП. В 2020 году я принимала в нем участие, и был создан чатик, в котором мы стали общаться с девчонками, и в конце 2020 года мы решили провести такой обменник новогодними игрушками. И вот для этого обменника я вышивала игрушку от Дима. Это какой-то старый буклет Dimensions, и я вышивала вот такого кота рыжего в шапке, потому что у меня у самой рыжий кот, и это очень мне показалось символично, я оформляла его тоже. Но тоже там у меня небольшой косячок есть с формой у этого пинкипа, потому что у меня небольшой опыт вообще. Вот я к чему это все веду? К тому, что у меня небольшой опыт работы именно вот оформлять свою вышивку как-то по-другому, а не в багет. Если я в натяжке работ чувствую себя уверенно, потому что я уже много лет натягиваю сама, и я уже как-то поднаторела в этом деле, то вот в плане пинкипов у меня опыт, как видите, совершенно небольшой, и поэтому какие-то вот сложности чего-то там у меня возникают. И мне это сейчас как-то стало очень интересно, мне вообще стали интересны небольшие работки, мне как-то хочется вот их вышивать, потому что ты видишь быстрый результат, и постоянно у тебя меняются сюжеты, ты не успеваешь уставать, но куда оформить эти маленькие работы, да, ну какие-то маленькие, конечно, просятся в багеты, они будут классно смотреться, и они так и будут оформляться, но есть работы, которые в багет... Вот эта, кстати, работа, она бы прекрасно смотрелась в багете. Но тогда бы я, наверное, вышила ее на более крупном каунте, в 2 ниточки уже, чтобы она смотрелась поярче. А тут, конечно, я еще уменьшала, чтобы, ну, понимаете, да, что если бы я на крупном каунте вышивала, то пинкип был бы какой-то очень-очень большой. А здесь сознательно я это все дело уменьшила. Вот, то есть у меня есть некоторый интерес в том, чтобы вышивать маленькие работки и оформлять их в пинкипы. Вот, ну, мне хочется вот сейчас вот так вот. Кстати, еще не сказала, что вот в этом пинкипе у меня вот здесь вот слой синтепона под вышивкой. Здесь вот у меня синтепона нет на заднике, а здесь вот я проложила синтепон. Но в целом я считаю, что неплохой результат получился, неплохой опыт, и будет у меня стоять, будет украшать у меня, уже в принципе стоит, украшает у меня коридор, и я в целом довольна тем, что у меня получилось, начало положено, и думаю, что я буду дальше этим заниматься, потому что мне сейчас это интересно. Ну и, в общем-то, все по поводу этой овечки. Давайте мы уже с ней попрощаемся и посмотрим, что же я вышивала еще. И вышивала я садовые цветы от Dimensions. И навышивался у меня вот здесь вот листочек. Приступила я к банке, и вот здесь вот также начала. Я уже говорила, что этот сюжет вышивается очень легко, и вот эта банка, она растет очень быстро, и я, как видите, ею увлеклась, так она у меня уже прилично вышита, но потом я подумала, что надо отвлекаться, немножко банку повышивала, немножко вот этот фон полукрестом, который будет вот здесь вот и справа, и слева, и снизу, и там зашивка вот прям огромными участками такими, думаю, наверное, мне будет скучновато, если оставить это, наконец, вот этот фоновый полукрест, поэтому буду чередовать. Вот тут, в общем, как настроение будет. Но мне безумно нравится, что получается. Это красота. Это просто потрясающий сюжет. Очень красивый. И я уже говорила, что мне нравится Бритни.
Мне очень приятно на ней вышивать, и мне нравятся мои крестики на Бритни. Так, что-то у меня фокус. Я снимаю на телефон, и поэтому он с автофокусом, у него какая-то беда. И нужно все время поправлять и следить за этим. Ой, в общем, потрясающая разработка. И основа мне нравится. Люблю Бритни, прям вот. Очень жаль только, что у них небольшая цветовая палитра. Очень бы хотелось каких-то интересных цветов у этой основы, но как-то бедненько у них в плане ассортимента цветового. И что еще я хотела сказать, не входит у меня полностью сюжет, то есть вот здесь вот я вчера остановилась. Так, фокус у меня, конечно же, пропал. Вот здесь я вчера остановилась, хотя вот сюда еще можно, вернее, нужно продолжать еще вот сюда, но это нужно переставлять пяльца. То есть вот эти вот, это 4-й нурге, и они, конечно, для этого сюжета маловаты. Вот здесь у меня тоже вот ушло под пяльцы. Надеюсь, что, вот видите, да, какой размер. Надеюсь, что все будет нормально. Очень мне хочется прям вот только его вышивать, и хочется его закончить. И вот такой маленький процесс я беру в дополнительную работу к своим садовым цветам, так как овечку я закончила, и мне еще нужно что-то маленькое. Кто помнит, в одном из предыдущих вышивальных влогов я показывала уже эту работу от Фрузелка и также показывала гирлянду в таком же стиле. Для меня они идут как одна серия. И гирлянду я уже закончила, оформила, а оленя начинала, но, как видите, он у меня не продвинулся особо, потому что я переключалась на что-то другое. А вот сегодня мы собираемся пойти в гости к друзьям, и будут моменты, когда мы будем просто сидеть болтать, и я думаю, что под болтовню какую-то спокойно я его могу повышивать. Вот здесь вот совершенно не думая красным цветом заполнять. Но я, кстати, не из тех людей, которые выбирают вышивку, вернее, предпочитают вышивку общению, прогулкам, встречам с друзьями и так далее. Нет, я всегда выберу встречу с друзьями, куда-то прогулку, какую-то еще активность. Это всегда в приоритете по сравнению с вышивкой для меня. Но если я знаю, что я куда-то иду, и там будет реально время, что я смогу повышивать, то я всегда с собой возьму вышивку, потому что я не хочу терять время даром. И все мы знаем, что вышивка — это достаточно медленное хобби, поэтому тут время нужно использовать с умом. И друзья у меня нормально относятся к тому, что я там сяду, немножко поковыряю, пока мы просто разговариваем о чем-то таком ненапряжном. Ну, то есть, я думаю, все понимают, что бывают такие моменты. И, кстати, я сейчас смотрю, и мне кажется, что ниточки у меня вот здесь вот загрязнились. Когда я вышивала... Вам видно, нет? Мне кажется, вот здесь вот они грязноватые маленько. Вообще, я слышала такое, что заготовки от Фрузелка тоже морают нитку. Но когда я вышивала ту гирлянду, я на это не обращала внимания. А сейчас, возможно, после опыта вот с заготовками от Ольги Романовой, я, наверное, стала на это внимание обращать. И мне реально кажется, что вот тут ниточка более серая. Ну, будем посмотреть. Надо попробовать тоже завязать здесь узелок и посмотреть, как будет. В общем, беру вот этого оленика в работу. Думаю, он легкий, он быстро вышится. И чтобы уже эта игрушка у меня тоже уже была готова и не лежала и не висела у меня там в голове, что это надо заканчивать. И буду я... Процесс этот весь у меня будет вот в таком вот, у меня в принципе уже тут все лежит от этого процесса. Вот такой вот конверт, здесь вышивка, он сшит своими руками, но сшит он не мной, это сшила моя рукодельная подруга. Она же сделала эту вышивку и оформила все вот в такой конверт. Посмотрите, какая потрясающая красота. Мне очень нравится. Я вообще не умею шить. И для меня, конечно, девочки, кто... Посмотрите, как внутри тоже все.
сделано хорошо все вот на магнитной такой заклепке, прям прелесть. Там еще она мне делала еще один конвертик побольше, но он у меня далеко лежит, а этот вот я сейчас достала, в нем уже я его использовала, уже возила в нем тоже процесс, к бабушке ездила с ним, и вот сейчас снова в рюкзачок положу, и так мы отправимся. И в общем, я всегда с восхищением смотрю на девочек, кто умеет свои вышивки оформлять как-то не только в багет, а вот что-то шить, да, вот какие-то вот такие вот вещи делать, ну это же потрясающе, ну это реально нужно иметь к этому тягу. Я пока как-то с шитьем у меня пока как-то не складывается. Мне бы вот пинки понаучиться хорошо делать, а там дальше посмотрим. Но вещица, согласитесь, потрясающая, и очень приятно, что это сделано своими руками. Настюша, большое тебе спасибо и привет! Я вообще как-то скептически всегда отношусь к тому, когда девчонки передают приветы на видео. Это иногда как-то бывает так навязчиво, как-то мешает, это как-то отвлекает. Но вот правда, раз показываю вам вот эту вещь, сделанную своими руками, человек делал специально для меня, то не могу просто не передать привет и не могу показать, не показать вам и не похвалиться вот такой вот рукодельной красотой. Всем привет! Меня зовут Настя, вы на канале X-Stitch Vibes. Я решила перебороть свой страх и появиться лицом в кадре. Я очень волнуюсь, не люблю сниматься, не люблю фотографироваться, поэтому мне сложно далось это появление, но я решила, что надо, потому что всегда приятнее смотреть на человека и вообще смотреть его видео, когда ты представляешь, как он в объеме выглядит, так скажем. Вот, поэтому я решила вот так вот поздороваться с вами, чтобы попрощаться, чтобы закончить этот влог, потому что он у меня уже растянулся, и пора его заканчивать. Я немножко не знаю, куда смотреть. Я никогда так не снималась, поэтому простите мне мое волнение. У меня здесь вот этот вот товарищ, который все видео мне мешал. Очень он мешал. Он прям противостоял этому влогу. Но он все равно у меня получился, этот влог. Так что буду сейчас доделывать его и выпускать. Надеюсь, вам было приятно посмотреть. Буду рада комментариям. Всем вышивального настроения. До новых встреч. Пока-пока.